Dreamy X40 Ultra Complete – это современный робот-пылесос со станцией самоочистки, предназначенный для сухой и влажной уборки напольных покрытий, включая углы и труднодоступные участки за счет специальных механизмов. В комплект поставки с роботом входят база для зарядки, самостоятельной очистки устройства и промывки салфеток с пандусом и кабелем для подключения к электрической сети, один одноразовый мешок для сбора мусора в базе самоочистки, 2 круглые магнитные насадки с установленными салфетками для влажной уборки, инструмент 2 в 1 для ухода за роботом и базой самоочистки, руководство пользователя и краткое руководство по эксплуатации и целый набор дополнительных аксессуаров и расходных материалов, а именно запасная основная щетка, 2 боковых щеточки, 3 одноразовых мешка для сбора мусора в станции самоочистки, 3 складчатых выходных фильтра-контейнера сбора сухого мусора, 6 пар салфеток для влажной уборки и фирменное жидкое концентрированное чистящее средство. Внешний вид робота традиционен для данного типа устройств. Его корпус круглый по форме, а сверху хорошо заметна выступающая башенка с лидаром. Напомним, что лидар — это высокоточный сканирующий лазерный дальномер инфракрасного диапазона. Лидар позволяет роботу определять конфигурацию окружающего пространства, расстояние до предметов и составлять карту помещения, а также отслеживать собственное местоположение. Для управления роботом предназначены кнопки на верхней панели. Короткое нажатие на центральную кнопку запускает или останавливает уборку. Левая кнопка отвечает за режим локальной уборки, а правая возвращает устройство на базу. Кнопки оснащены световыми индикаторами. Активный режим подсвечивается белым светодиодом. Дополнительно о своем состоянии робот информирует голосовыми сообщениями. Под крышкой на верхней панели робота размещается контейнер для сбора пыли, кнопка сброса устройства к заводским настройкам и индикатор активности сетевого интерфейса. На днище робота расположены передний опорный поворотный ролик, боковая щеточка, 2 ведущих колеса и отсек основной щетки. Ближе к краю находятся 4 пары ИК-датчиков перепада высоты, благодаря которым робот-пылесос может избежать падения со ступенек. Также в передней части робота рядом с опорным роликом находится датчик распознавания ковровых покрытий. Основную щетку с рядами резиновых ламелей можно извлечь для очистки. При сухой уборке передняя боковая щеточка подгребает мусор к центру. Затем частички мусора закидываются основной щеткой в пылесборник, а поток воздуха помогает засасывать в пылесборник самый легкий мусор. Отметим, что боковая щеточка у данной модели робота выдвигается, что обеспечивает наилучшее качество уборки в углах и вокруг ножек мебели. Если в каком-то помещении или его части подметать не нужно, то робот выключит вращение боковой щеточки и поднимет ее вверх. Всю переднюю половину корпуса огибает подпружиненный бампер с небольшим ходом. Сдвиг бампера вызывает срабатывание оптомеханических датчиков препятствий. Спереди на бампере за окном из тонированного пластика находятся ИК-датчики обнаружения препятствий и базовой станции, а также видеокамера и светодиодная подсветка рабочей зоны, благодаря которой робот может эффективно убирать даже в полной темноте. С помощью видеокамеры робот автоматически распознает препятствия. Также ее можно использовать для удаленного наблюдения за помещением, в котором производится уборка. С тыльной стороны у робота находятся контакты для зарядки, порт для сбора мусора в станцию самоочистки и разъем для заправки чистой водой и, при необходимости, моющим средством. Контейнер для сбора мусора можно опустошить вручную. Для этого его нужно извлечь из корпуса робота, откинуть крышку, извлечь складчатый фильтр тонкой очистки и затем вытряхнуть собранный мусор.
Для влажной уборки к специальным осям на днище пылесоса с помощью магнитов прикрепляются две вращающиеся насадки, к которым липучками крепятся салфетки. Салфетки увлажняются, промываются и сушатся на станции зарядки и самоочистки, а в процессе уборки вода на них подается автоматически. Обе насадки в случае необходимости поднимаются, а одна из них также оснащена выдвижным механизмом, что позволяет протирать пол вдоль плинтусов и стен. Центральная щетка также оснащена подъемным механизмом, что пригодится во время влажной уборки. Если влажная уборка не требуется, то насадки с салфетками могут быть сброшены и оставлены на станции самоочистки для просушки. В станции самоочистки размещаются два контейнера, один для чистой воды, а второй для сбора грязной воды. Встроенный пылесос и мешок для сбора пыли, а также система для промывания, очистки и сушки салфеток. Пользователю нужно следить за наличием чистой воды, а также по мере надобности выливать из контейнера грязную воду и время от времени заменять мешок для сбора сухого мусора. Расширенные возможности по управлению роботом доступны в фирменном мобильном приложении. При первом запуске робот строит карту помещения, в ходе которой распознает границы комнат и тип напольного покрытия. Пользователю разрешается редактировать карту и настраивать индивидуальные параметры уборки для каждого помещения. Например, можно указать роботу, чтобы он производил уборку вдоль направления укладки ламината, пропустил какую-то комнату или наоборот, пропылесосил ее дважды на повышенной мощности. В автоматическом режиме робот обходит помещение сначала по периметру, а затем змейкой. Уборка продолжается до тех пор, пока не будут очищены все доступные комнаты. Если в процессе уборки заряд батареи снизится до критического уровня, то робот отправится на станцию для подзарядки, а затем продолжит уборку с того же места. В ходе тестирования выяснилось, что робот быстро и качественно собирает мусор. Благодаря выдвижным щеточке и насадке с салфеткой обеспечивается отличное качество как сухой, так и влажной уборки вдоль стен и плинтусов, рядом с мебельными ножками и прочими небольшими препятствиями. Встроенный датчик загрязнений подскажет роботу, что некоторые участки требуют более тщательного мытья. В этом случае грязные зоны будут протерты повторно. В стандартном режиме робот шумит не сильно. Во время уборки в помещении можно комфортно разговаривать, не повышая голоса. Робот-пылесос Dreamy X40 Ultra Complete продемонстрировал высочайшее качество и сухой, и влажной уборки, как и положено дорогому флагманскому устройству. Благодаря многофункциональной станции самоочистки и зарядки, пылесос требует минимального периодического обслуживания со стороны пользователя.